Сегодня нам фирма Renault Trucks предоставляет свою одну из э, массовой серии бронеавтомобилей как специального назначения, так и военного назначения. Автомобиль Шерпа Скаут. Представители французской жандармерии прибыли к нам в воинскую часть и рекламируют один из видов своей продукции, которая пользуется. С широким спросом во всем мире. Представители фирмы и мы, заказчики, смотрим на презентацию данной, данного автомобиля, сравниваем его с соответствующими бронеавтомобилями, которые на данный момент уже есть на вооружении Национальной гвардии. В ближайшее время планируется проведение испытаний, презентационных испытаний этого бронеавтомобиля на полигонах Национальной гвардии. Данная фирма Renault Trucks имеет широкую известность в, в мире, является ведущим производителем данного вида продукции бронированных автомобилей. Поэтому сама фирма уже имеет определенный вес. Данный автомобиль чем существенно отличается от существующих бронеавтомобилей КРАС Кугар, КРАС Спартан, это меньшее количество людей, естественно, перевозимых в этой машине, всего лишь 4 человека, но повышенная защищенность в сравнении с существующими автомобилями.